Вот они, эти все друзья мам. Вон и чернышка спит, и беляш спит. Они все друг об друга греют. Смотри, они замерзли как. Сейчас им корма куплю. Вот он. И вот этот страшненький, рыженький, беленький. Смотри, какой он страшный, какое жалкое лицо у него, морда. Сейчас им корм куплю. Вот они все зайчики. Он чернышка спит. И у этого видно со зрением. Видишь, он чурится. Видно, у него что-то со зрением. Зрение плохое или слепенький. Сейчас ему куплю корм.